Добрый день. Близится у нас осенняя пора. Это пора, когда наши детки болеют. Такая штука, как кашель. Спасаем вот таким вот рецептом, взятым, наверное, от бабушек. Очень полезная штука. То есть кашель пропадает буквально 2-3 дня, и кашля нет. Смотрите, что для вот этого приготовления этого чая, что нам необходимо. Есть такая штука, как лен. Вот в аптеке можно купить семена льна. Довольно такая прикольная штучка. Вот семена льна. Также там же в аптеке можно купить семена укропа. Обычный укроп. Так как мы живем в своем доме, укроп мы собираем у себя на огороде. И такая штука, как щебрец. Щебрец, все это одно и то же. Кто как называет, или как правильно, не знаю. Ну, щебрец. Тоже собираем щебрец на поле. И нужен мед. Мед любой. Разнотравие или ну, то есть мед любой. Что нужно для приготовления этого чая? То есть как это все делается? Берем чайную ложку, у нас такая большая чайная ложка, у нас пол-литровая кружечка. Насыпаем 1 чайную ложку льна в баночку в сторону. Насыпаем 1 чайную ложку укропа. Насыпаем. И насыпаем 1 чайную ложку, можно вот так вот даже, щебреца. Все это мы заливаем кипяточком. Все это мы заливаем кипяточком. Чайничек у нас только закипел. Заливаем кипяточком. Аккуратненько все это перемешиваем. Даем всему этому делу завариться. И добавляем туда 1-2 ложечки меда. То есть это уже по вкусу, на любителя, кто любит сладкое, не сладкое, но мед обязательно. То есть чайную ложку обязательно добавили, кто хочет посладже, можно добавить брик. Вот это все заваривается. И мы получаем очень качественное и хорошее лекарство для того, чтобы кашель у вас ушел за 2-3 дня. Всем спасибо за просмотр. Пробуйте, проверяйте. Я думаю, вам понравится это лекарство. Оно очень дешево и очень эффективно помогает при